Ви спомнімо з якою точкою А ти до мене прийшла взагалі, який був запит? Як довго ти до мене думала прийти, тому що ти до мене не одразу зайшла, ти ще в листопаді мала зайти, коли броню несла, але потім щось злилася. Яка взагалі була точка А, і що тебе стримувало ще в листопаді, щоб прийти до мене? Так, значить, я не в перший раз. У мене були. Семейные обстоятельства, про которые ну, здесь не хочу рассказывать. Ну, Мы их опустим. Пришла я к тебе с такой точки, а я вообще давно, 5 лет в инфобизнесе, помогала другим запускать свои обучения, продвигать и так далее. Но с себя, когда я пошла запускать, мне ничего не получалось. То есть мини-продукты какие-то были, мало людей на них приходило. Естественно, с них ничего не зарабатывала, больше упахивалась этими мини-продуктами. Продуктами. Когда я решила запускать свой большой курс, проводила аж два вебинара, и ко мне пришло аж два человека. Мне тоже это не устраивало. Ну, это не те деньги, которым, которые я хотела. То есть пришла к тебе со знанием, с каким-то багажом знанием, но с полным непониманием, как продавать себя как дорогого эксперта. Вот это моя точка А была. Супер, классно. Скажи, пожалуйста, какие у нас результаты за час вибрации? всякие там тысячи евро? Сколько тысяч евро? Пять тысяч евро. Супер, Значит, ты доволен нашим первым результатом? Что, что? Ты задоволена? Да, довольна, але я поняла, что это очень мало. <рес> На самом деле. <рес> Супер. А ты не пожалела, що ти прийшла, что ты спробовала и зробила такий первый запуск, все-таки наважилась? мне очень понравилось обучение в том плане, что это не то обучение, вот вам уроки, идите учите, все выполняете и так далее. То есть это персональный подход к каждому, персональный подход, ну то есть у каждого разная ситуация. Вот ты знала мою ситуацию и ты мне давала именно те задания, которые нужны были мне на данном этапе. Не так, что вот идите все изучайте и что-то применяете, что понравится, а именно вот персональный подход, это очень-очень важно и это мне очень понравилось. Ну видно, благодаря такому вот персональному подходу у меня очень быстро получился результат. У меня уже Уже первые продажи. Это мы начали когда в апреле, да, учиться. Да, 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 В апреле и уже в мае у меня была собрана группа, то есть уже в мае заработала свои доходные 5.000 евро. Супер, классно. Добре. Скажи, будь ласка, що було найважче під час вібрації? Ну, мені вообще тяжело не было. Потому что мені ніхто говорить, що дуже було важко, що така постійно заставляла перероблювати, постійно їти думати, що там зминає, так що тобі було найважче? Ще нічого не було. Саш, ну честно, мне тяжело не было, мне наоборот, это обучение было в кайф. Вот ты мне сказала делать, я пошла сделала. Я, конечно, ну, может быть, некоторые задания, думаю, ну, зачем делать, я же вроде бы и так все знаю. Думаю, не, надо стать в позицию ученика, и ничего не знаете делать. То есть вот это вот самое важное, стать в ученика, даже если ты знаешь, пойди сделай так, как тебе говорят. Но мне тяжело было. Классно, классно. Uh, ты же разумела, что каждое задание тебе нужно было для чего-то. Она сформировала такую картину картину, серьезно. Конечно, конечно. Особенно там, <laughs> то смешное задание, которое uh, у меня вызвало немножко смеха. Там стоит береза за окном, да? Да, да. Ты пони... понимаешь, о чем я? Да. Ну, и то я его сделала там на свой лад и да. сделала. То есть каждое, да, действительно, каждое вот твое задание, оно вело к чему-то. Не просто так иди сделай, а к чему-то вело. Супер. Ты заходила на молчание Ты уже знала, что туда вот так круто, и ты выдержал, значит, ты была трошки насторожена. А, честно, ну, как насторожена была, потому что я проходила очень много обучений, и дорогих, и не очень дорогих. Ну, мне хотелось результата. На некоторых обучениях я получала результат, а на некоторых вообще не получала, особенно на очень дорогих обучениях, которые я проходила ну, на свою тему, там, продюсирование и так далее. На одном получила результат, когда включен был наставник, а с другого не получала результат, когда к тебе относились на. Не Привет. хочу тут эту но ты поняла, как. Да, да. Окей. Поэтому, да, конечно, были какие-то сомнения. Ты мне три раза спрашивала, что у тебя останавливает, что у тебя останавливает. Когда ты поняла, что меня останавливают, мы с тобой решили этот запрос. Да, да, окей, супер. Э, скажи, пожалуйста, чи было тебе достаточно за уронного звездку? Ты у меня началась в группе, чи хватало тебе моей коммуникации и заученности? Ну, конечно, конечно. Я же сразу на самом начале сказала: твоя обратная связь, это я не знаю. Я такого не видела ни на одном обучении. Класс. Это действительно это супер, это прям включенность. Как будто ты рядом сидела со мной, говорила, что делать и куда идти. Можно сказать, за руку взяла и повела. Класс, супер.